воздухогрейная печь-камин «Дюваль» с духовкой и чугунной плитой. Данная модель имеет мощность 6,5 кВт, рассчитана для обогрева воздухом 80 метров квадратных помещения. Вес качественного европейского чугуна 81 кг. Габариты данного изделия: 95 см высота, 47 ширина и 47 глубина. Размер топки 28 на 36 на 38 см. Данное изделие оснащено качественным немецким термостойким стеклом размеров 20 на 21 см. Верхняя дверка дает доступ к духовке, где можно приготовить вкусную картошку и сварить борщ. Вторая дверь снизу — это непосредственно топка, куда мы загружаем дрова, а также уголь. То есть данное изделие универсальное. Обратите внимание, внутри оно усилено термостойкой цеглой для сохранения тепла и увеличения максимальной длительности горения. Самая нижняя дверь — это зольник, огромный, объемный. Очень качественное изделие.